Еще такой момент, вы в принципе об этом очень вскользь упомянули о том, что в России радуется этому конфликту между Зеленским и Трампом, но рано радуется. А как вы думаете, что сейчас вот на первых порах может измениться в поведении России и на поле боя, и в ее ракетном терроре, и в политической и дипломатической плоскостях? Ну, смотрите, давайте так. Россия существует только две опции. Они либо воюют если не могут, они начинают рассказывать про добрую волю и то, что они типа нас берегут. То, что сейчас ракетный террор уменьшился, я считаю, что это заслуга Украины. Это когда СБУшники разнесли вот этот Энгельс, там большие стратегические запасы топлива бьют по НПЗ. Вы заметили, меньше стали летать стратегические бомбардировщики. МиГ-31, помните, еще год назад по нескольку раз в день он там нам мозги компасировал, когда взлетал где-то в Мурманске или где. Сейчас раз в две недели. Это означает две вещи. Либо вопрос с топливом стал, потому что они не могут уже производить авиатопливо в таком количестве из-за санкций, оборудование изнашивается, ну и плюс Украина бьет. А второй вопрос – это ресурс самолета. Mm -hmm. Нет такой возможности бить, да, как у нас это говорят. Дальше. На поле боя, очевидно, по сводкам, что они, ну, явно выдыхаются. Это мне еще военные говорили, и сейчас очевидно, что этот вопрос становится, ну, такой, треугольным камнем. Дальше. Стоит вопрос, ну, Украина пока не решила вопрос с Кабами. Вот если еще решится вопрос с Кабами, то, ну, россияне все, они уже этот, задыхаются. Дальше. Время работает против России. По нефти жмут, а экономика не в самом хорошем состоянии, плюс еще бьет Украина, системно уже бьет. Время работает против них. И поэтому, что, а что они еще могут предпринять? И, и смотрите, какое идиотское сейчас положение оказался Путин. Он так выскочил со своими этими редкоземельными металлами, которые стал предлагать Трампу. Что офигело сразу несколько прослоек в России, эти военные. Я не понял, за что мы тогда воевали, за что людей столько положили, чтобы Трампу отдать редкоземельные металлы. Мы же говорили, что мы против НАТО. Это первое. А второе, а Китай. Ну, никто не скрывает, что хотят оторвать от Китая. Uh -huh. А вот китайцы же как бы на это тоже смотрят, скажут, подождите, а, вот, это, это, это не то, что мы задумывали, это, это Техас грабить мы будем, а, вот, и как бы я думаю, что скоро и тоже американцы поймут, что это уже невозможно оторвать от Китая. А, вот. И поэтому, это, когда я говорю, рано радуется, потому что сейчас Трамп подсунет, Путин же плевал на Европу, а сейчас Трамп скажет, разговаривай с европейцами. Мы, типа, я, я, я ничего не знаю, разговаривай с европейцами. Там, да. Не, я Арктику то у тебя могу забрать, там, что там по нефти, поэтому. Но по вопросу Украины, прости, братан, я тебе тут сейчас помочь не, ничем не могу. По mm -hmm. одной причине, потому что он не может остановить Украину. Вот в чем, в чем проблема Трампа и, что, и то, что он не, он не может исполнить обещания, которые... Зато Трамп, наверное, может снять часть санкций против России. России и США всегда был маленьким. У них основной товарооборот был либо с Европой, либо с, Россией. Ой, с Китаем. Yeah. Дальше. О чем? По нефти с ними санкции. Так у него своих там орлов достаточно, чтобы добывать. Но его пацаны в Техасе не поймут. Что значит, ты снимаешь с России санкции? Какие ты будешь санкции снимать? А больше россиян это все, это все что их интересует. И нефть и газ нужно экспортировать. Так э -э -э, американцы сами являются поставщиками нефти и газа в Европу. Зачем им русские нужны? Я, я вас уверяю, эти санкции, которые наложены на Россию, они лет сто будут сниматься. Если вообще снимутся. Да, это, это ж такое это разговор. А, а зачем ему снимать? Смотрите, Трамп не сделает шагов, если шаг не будет со стороны этого. Потому что он понимает, что вот с вот чем у него большое преимущество, он считает это слабостью, когда ты делаешь первый шаг. Он и так сделал большой реверанс, там в ООН принят вот этот вот резолюция, которую оплевали все, да. И США там оказалось в не очень завидном положении а, и так далее. Ясно. И а, еще момент: вот по поводу соглашения о недрах. Ради чего, в принципе, ехал Зеленский, украинская делегация в Вашингтон. Что теперь, на ваш взгляд, будет с этим соглашением и ну, какие, под... изменения, какие изменения оно может претерпеть? А, так оно уже согласовано. Ну, я же сказал, я писал в Фейсбуке это, это такое, знаете, я говорю, это хорошее хорошая работа украинской дипломатии, когда, знаете, украинцы научились наконец-то писать договора, как Запад пишет. Нихера не ясно, но очень интересно, да? Если нет там же он предусматривает, нет нет военной помощи, нет военной помощи, так и не Украина никому ничего не должна, по сути, да. Это же договоры о на намерениях, мы договариваемся о чем-то что-то создать. Uh -huh. Ну, договорили создать, а потом об этом думаем лет сто, например, следующее, потому что Украина не согласится на uh то, -huh. uh -huh там написано. Ну, смотрите, там еще куча будет нюансов. Слушайте, если оно будет, это даст оружие нам, помощь. Ну, хорошо, пусть будет. Я думаю, что оно будет подписано, потому что для его подписания не требуется присутствие Зеленского. Прекращение огня в этом году. Насколько оно возможно, и тем более после всех этих последних событий? Ну, если грохнут Путина сегодня, то, возможно, через месяц. Если это... Пока Путин будет при власти, он будет воевать. Я просто не вижу, как это будет. Хорошо, спасибо вам огромное за разговор. Спасибо за ваши мысли. Спасибо.